так вкусно. Кто спише гардероб надо купить, мол, ну, где одежду хранить. Вы ж бачили, я была в мебельном магазине. Там даже ни одного шкафчика не попалось, ни одного гардероба не продается. Чего? Бо есть гардеробная, комнатка маленькая. Я потом покажу. Не надо гардероб в Америке. Уже предусмотрено, где хранить одежду зажралась, уже стивно есть это тирамису. Сын проезжав тоже. Я кофе не ем. Пошли в жопу. Да? Та на балконе хотела побалакать, а там кондиционеры включаются. Помыла голову. И шумят громко. Короче, выяснилась одна такая интересная подробность. Вот давайте я вам покажу где я лежу сначала. Смотрите, это лес. Это лес. И моя маленькая собачка. Что еще для жизни надо, для счастья? И Стивен душ принимает. Ружки порядка навела, бачите. В общем, это оказывается, Стивен брал уроки танцев перед тем, как приехать во Львов ко мне навстречу. Поняли? Я так подумала, ты мне это недавно сказал. А я так подумала, ни хрена себе, какие это он был уверенный, понимаете, что я с ним даже танцевать буду во Львове. Сколько уверенности было в мужчине. Не, ну он сказал, я думал, вдруг ты меня отошьешь, что Я хоча б в Європі, значить, побивав, він так казав. Но все одно взяв уроки танців, значить, був уверений. І взагалі, дівки, я вам скажу, в нього немає комплексу по поводу його полноти. Абсолютно. Ноль, зіро. Я не знаю, от це у нас нав'язане в наших людях, що це толстий це. ужас ужасный, надо худеть. Никто не худеет. Американцы ходят толстые, им хорошо, и они ходят. Главное следить за здоровьем. Сейчас напишу, следить за здоровьем. Он следит за здоровьем. У него есть свой личный врач, которому он ходит каждый год и сдает полностью все анализы и обследуется. Ну, это ж тут уже надо будет нового доктора шукать. А вообще ему ну, в письмах, когда мы переписывались, ему писала, что он такой, ну, мол, ты такая красивая, а я вот некрасивая, я говорю, чуть не переживаю, говорю, У нас угрю, украина, я думаю, я же ему так это. Мы так говорим. Мужчина должен быть чуть-чуть красивее обезьяны. Боже, як ему понравилось это понравилось выражение. Он мне столько писал, и до сих пор он это выражение помню, но для него прямо ну, такой... Очень правильно, і взагалі украинки дуже мудрые стали одразу після того, як я сказала, як ми думаємо. Очень мудрі украинки. І він зараз до сих пор на себе каже манки. Обезьяна, типу я ж чуть-чуть красивее обезьяна, все нормально. А ще молодівки, коли ми переписувалися, и він, значить, спрашує у мене. Ну, такие, знаєте, на. ну, грамотный такой мудрый мужчина. и ну, Он поддерживал разговор. Мне было, мне было легко с ним общаться, потому что мне не приходилось ничего выдумывать. Он задавал вопросы, я отвечала. И соответственно потом я под его вопросы тоже такие подобные вопросы ему задавала. Нам же надо было как-то узнать друг друга до того, как мы начнем общаться вживую. Мы сначала просто переписывались. И значит, меня спрашиваем, вот если бы ты была писателем, какую бы ты ну, как назвала свою книгу? Значит, я думала, думала и написала, я бы ее назвала в поисках нужного пазла, якось так назвала, в поисках пазла или в поисках нужного пазла, или в поисках недостающего пазла. Вот так как-то назвала. Бачите, так я это прогуляюсь. Вот. А він, а говорю, а ты бы как назвал? А он, значит, а я бы назвал, говорит, свою книгу, бросая вызов горизонту. Вот так бы не назвал. Ну и, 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 из, из названия этой книги можно пони, судить о человеке. Правильно? Вроде бы такой вопрос ни о чем. Э, нікуди глибоко в душу не лізеш, но в те же час витаскиваєш на поверхність, то що в тебе в голові. Такі вопросики мені вспомнилися. Я потом вам покажу. Блін, як трошки глабалить. Я понакупляла таких усі короче, ремішочків. І гуляюся тепер. Красненькі, ось у мене зараз в планах жовтенькі хочу. Такой, а, и, и ты же можешь менять этот экранчик под цвет своего ремешочка. И такие аксессуар. Говорят, что эти часы, типа, ну, они бесполезные. Я согласна, они нахуй никому не всралися. Но я, вы знаете, пользуюсь. Я поглядаю, яка температура. Який сегодня день недели, мне дуже важно знать. Бо я ж теряюсь. Почту можно посмотреть. Вот так я шум не важно. Пользуюсь. Там девочки спрашивали, мол, где я одежду храню. Я вам потом похвастаюсь. Я там... У меня есть личная гардеробная. Стивен сказал, это тебе. И я, короче, балдею. Но я там наведу порядочки, мне там на кушу послаживать, и я вам покажу. Это такая, я знаю, это такая девичья ну, не то, что девичья. А женская такая мечта иметь большую... Ну, она не очень большая, но все равно. Моя личная. На той хате у нас было все, ну, в общем в одном шкафчике. А так ты порос тебе на свой маленький-маленький шкафчик, а у Вали большая гардеробная. На вот порядке покажу вам. Все, сутни выходные, будем балдеть. Я порядка навела и будем гулять со Стивеном. По интернетах лазать, вкусную еду готовить. Сегодня планируем на балкончике кушать. Мы вчера на балкончике кушали. Стивен вынес это. Стивен готовил ужин. Спросил у меня, что ты хочешь, моя королева. Я сказала, что мне посрать. И он приготовил там какие-то такая с мясом. И мы на балконе кушали. Очень классно. И сегодня будем так делать. Вот такие мы пенсионеры. Наслаждаемся жизнью, да? Классно. И купили новую мусорку. Сейчас Стивен из ванны будет выходить. Всем пока, до новых встреч.